ребята, отдыхающие в лагере «Костер» Буйнакского района Республики Дагестан. Сегодня мы провели акцию в честь наших солдат, участвующих в спецоперации на Украине. Дорогие солдаты, мы выражаем вам свою благодарность за ваше мужество и за вашу отвагу. Мы желаем вам вернуться в скором времени домой. За наших, за Россию! Встанем, пока еще с вами мы живы, и правда за нами. Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами. Они улыбались, как дети, и в небо шагали. Встанем и ближе к ним станем. Встанем, пока с нами рядом Господь и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали, за тех, кто нашел свое небо и больше не с нами. Встанем и песню затянем. Встанем, и бьется сильнее в груди наша вечная память.